Дорогие друзья, на конкурс талантов у меня будет выступление в юмористическом стиле. Просто я спитфака и делать больше ничего не умею. Поэтому у меня будут миниатюры. Какие миниатюры? Это у тебя будут миниатюры? Юмор? У тебя? Друзья, а вы заметили, ему явно чего-то не хватает. Вот явно ему чего-то не хватает. Где твоя актерская игра? Где твоя подача? Где твоя харизма? Ты кто вообще? «Ты кто вообще?» «Сынок!» «Да когда я шел на мистера, меня каждая собака в этом городе знала!» «Да это потому, что ты с ними на четвереньках по городу бегал!» «Меня люди на улицах узнавали!» «Ну да, сложно не узнать человека, который зимой в одних плавках по городу бегает!» «Это популярность!» «Это диагноз!» Подожди. Чем-то запахло. А ну дыхни. А, юмором запахло, да? Да нет, это колбаса. Так, хватит поясничать. Слушай, зачем ты вообще на сцену вышел? Ну как зачем? Тебе помогать, зачем я еще на сцену вышел? Так помогай, а то я с такой помощью и мистером не стану мистером? А на этом мероприятии выбирают мистеров? А как же... А, а как же я? А как же сирой танцы? -тан как же президент? Новости... А что ты? Не хрусти, закончишь, а не получишь диплом. Он мне приодится. Конечно будешь использовать вместо коврика для мышки. Ну или колбасу резать. <свят> ну <свят> а чего. <свят> Ладно, <свят> хорошо, все. Ты меня успокоил, давай сейчас закажем вот людям, мне, тебе, всем, что ты что-то стоишь. Вот с юмора что-нибудь. Итак, дорогие друзья, первая миниатюра называется «Миноискатель». Тут, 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 тут мины нема. <свят> Итак, представьте, самолет из Глухого попал в зону турбулентности. А уже... Что в это время происходит в кабине пилота? Итак, у ларька с хот-догами. Сколько, девушка? 20 гривен? По 10 гривень. Закиньте меня. Да что ж это за человек такой? Десять гривен. Это ж мелочь. Говорю человеку, что там. Не отдам я тебе их. Итак, случай на свадьбе. Итак, представьте, пижейки ночных, ночных клубов глух, города Глухо устроились работать детскими аниматорами. представьте, самый-самый-самый неуверенный кассир в АТБ. А, вот и вся моя покупочка. И пакетик, дайте? Пакетик? Да. да, пакетик. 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 Это ограбление! Пакетик же надо! Вот видишь, знал человеку нашел! Итак, представьте случай на съемках сериала «Комиссар Рекс». Рекс, ко мне! Рекс, ко мне! Р, Р, Рекс, фу, фу, нельзя! Рекс! Ух Итак, представьте случай на войне с парнем по имени Тихон. Тихо. Шу. <плодисменты> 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 Дорогие друзья, спасибо за внимание. Мы, для меня самая хорошая, большая награда будет ваше хорошее настроение и прогодков сверху. Спасибо за внимание. С вами был Андрей Быков. Андрей